Ну что, ребятки, наступил день X, когда мотор мой все-таки крякнул. Хороший стук наружу вылез. Раскидал я, значит, сейчас за часик вот это все дело. Вот они, бошечки. Как видим, клапана, все идеально. Все работало. Свечки беленькие, чистенькие. Отличные. Также оно и на второй башке. Что на левой, что на правой. Все отлично работало, блядь. Но был легкий стучок. Начался он примерно с 3000 при средней нагрузке. При увеличении нагрузки пропадал. При движении накатом на передаче торможением двигателя пропадал. Смотрим, значит, эта сторона. Износ, конечно, большой, поршневой. Но здесь вроде как все работало. Все было нормально. А вот теперь самая зараза, которая стучит в этих моторах. Начинает стучать. Обратите внимание на 4-й цилиндр. Видите? Поршень колбасился об головку. Вследствие износа втулки на шатуне. Вот она самая засада. Сегодня ехал, блядь, на скорости 120, он у меня как загремит, Вот. Пришлось мне его глушить. Хорошо, что вовремя заглушил. И не оборвало у меня шатун. Смотрим дальше. Этот поршень работал. Видно, что подъедало масло немножечко. Этот горшок тоже работал, нигде не задевал. Самая засада в этих моторах, почему он начинает так жестко колотиться, ну не знаю, засада это или нет, но на каждом цилиндре, вот здесь вот и вот здесь вот, есть прилив вытеснительно. И вот этим вот самым вытеснителем, блядь, при довольно-таки хорошем износе, он начинает колотить в бошку. Раз вытеснитель, два вытеснителя, набитые. И смотрите, теперь поршень даже не доходит до верхней мертвой точки. Он провален туда. Буртик 2 мм. Не знаю, видно ли вам движение поршней. Вот те поршня двигаются, а этот 2 мм на 2, на 3 стоит на месте. Ну, по нему видно. Вот он. Вот он, износ втулки в шатуне. Ну чё, будем брать другой мотор. Только теперь уже не 2,6, а 2,8. Вот. А этот мотор, я думаю, у меня переедет в Ниву. Попробую его переделать на нивовскую поршневую. Посмотрим под ремонтный размер. Расточить. Шатуны завтулить под наши пальцы 22 мм. Посмотрим, что с ним можно будет сделать. Нива со 150 конями, думаю, будет ехать хорошо. Ну, на этом все. Послезавтра будем оплачивать. И в течение 5 дней мотор уже приедет ко мне. Будем его ставить. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.